Ham yurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning jangiga bir kun qoldi. Akalarim videodan bir daqiqa chiqib ketmasdan eshitsalaring, Nursulton Ro'ziboyevning jangini qayerdan jonli tarzda bepul tomosha qilishingizni aytib o'taman va jang soat nechida ekanligini ham bilib olasizlar. Assalomu alaykum, shun bo'ladi kanalning qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba videorolik tayyorladim. Shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda, shu videorolikimizga birdan like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha videorolikimizga like bosish mutlaqo bepul. O'zbek MMA olamida kutilayotgan eng katta voqealardan biri 12-may kuni hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning UFC'dagi 3-chi jangi desak mubolag'a bo'lmaydi. Uning navbatdagi raqibi AQSh vakili Hokin Bakli bo'ladi. Mazkur jang 77 kg, ya'ni yarim o'rta vazn toifasida bo'lib o'tadi. Hamyurtimiz avvalgi ikkita jangini o'rta vaznda 84 kg'da o'tkazgan edi. To'g'risi, 77 kg ham Nursulton uchun begona emas va vazn qilishda u qadar qiyinchilikka uchramaydi. Eng ahamiyatlisi, Bakli hozirda yarim o'rta divizion reytingida 11-chi o'rinda qayd etilgan. Agar Nursulton Ro'ziboyev ushbu jangni o'z foydasiga hal qilsa, top 15 dan o'rin olishiga shubha yo'q. Xullas, biz ushbu qarama-qarshilik borasidagi tahliliy fikrimiz bilan o'rtoqlashamiz. Undan avval esa bu jangni qayerdan bepul jonli efirda tomosha qilamiz deb o'ylanib o'tirgan akalarim, o'ylanishga hojat yo'q. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizga hozirroq qo'shiling va biz bilan birgalikda jangni jonli efirda bepul mazza qilib tomosha qiling. Eslatib o'tamiz, janglar O'zbekiston vaqti bilan 12-mayga o'tar kechasi 1:00 da boshlanadi, a Moskva vaqti bilan esa 23:00 dan so'ng start oladi. Telegram manzilimizni osonroq topishingiz uchun shu videoni birinchi kommentariyasida ham manzilini qoldiramiz. Ustiga bosib Telegram manzilimizga qo'shilishingiz mumkin va biz bilan birgalikda hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning jangini jonli efirda bepul mazza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Telegram manzilimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun hozirning o'zidayoq qo'shilib qo'ying. Endi esa Hokin Bakling haqida qisqacha tahlil qilsak, Bakli noodatiy jangchilar sarasiga kiradi, ya'ni anchagina qattiq, metin, irodali va tavakkal qilishdan qo'rqmaydigan toifadan. Uning impani qay tarzda nokautga uchratganini MMA ixlosmandlari yaxshigina bilishadi. Qolaversa, boshqa janglarda ham rang-baranglikni kuzatish mumkin. Bazasi boks ekanligini janglarini stoykasidan ham anglab olish qiyin emas. Asosiy zarbani chap qo'lda yo'llaydi. Qolaversa, haykik zarbalari ham juda xavfli ko'rinish oladi. Xullas, bekorga yarim o'rta vazn toifasida top 15 talqinida o'rin olmagan. Ha, u kurashib ham qo'yaveradi, lekin u daraja mukammal emas. Asosan stoykada jang olib boradi va ishongan quroli bu zarba kuchi desak yanglishmagan bo'lamiz. Bunga 18 ta g'alabasining 13 tasini nokaut bilan yakunlagani ham misol bo'la oladi. Birorta submission orqali muvaffaqiyatga erishmagan. Darvoqa, uning faoliyatida 6 ta mag'lubiyat borligini ham aytib o'tish joiz. Jang yakuni qanday ko'rinish olishi mumkin? Nazarimda bu jang uzog'i 2 raundda o'z yakuniga yetsa kerak. Chunki Bakli anchagina zarba ko'tara olishga qodir jangchi. Uning Nasriddin Imomov bilan jangini ko'rsangiz, bunga amin bo'lishingiz mumkin. Biroq Nursultonning zarbalari Nasriddinnikidan kuchliroq va umid qilamizki, bu safar ham hamyurtimiz ishonchli g'alabani qo'lga kiritadi. Bu gal ham texnik nokaut yoki nokaut bilan Nursulton g'alaba qozonishiga ishonmoqdaman. Imkoniyatlar 70ga 30. Albatta, taxminlarimiz o'z isbotini topishini istaymiz va bu borada Nursulton Ro'ziboyevga omad tilaymiz. Olg'a O'zbekiston. Akalarim, qani hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevni qo'llab-quvvatlab kommentariyada olg'a Nursulton yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Bo'lsa bo'lsin, shu ukamga bo'lsin deb shu videorolikimizga bitta motion like bosib qo'ying. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak, agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Nursulton Ro'ziboyevning zarbasi kabi bitta motion like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. Он является действующим чемпионом WF Global. Поаплодируем ему. И прямо сегодня, прямо сейчас перед вами он проведет защиту. На алғашқы рет чемпиондық құрын қорғаған тұрады Нұрсұлтан Ро'зибоев. Поаплодируем еще раз. Справа от меня боец весовой категории 84 кг. Он является чемпионом Бразилии по джиу-джитсу. Мастер спорта по джиу-джитсу. Его рост составляет 182 сантиметра, ему 29 лет. Профессиональный рекорд. 7 побед, 0 поражений, 0 ничьи. Мастер спорта по джиу-джитсу. Команда Бонсай. Тренер Роберто Соуза. Встречаем. Бразилия. Маркос Соуза. И его соперник. Весовой категории 84 килограмм. Он является победителем WF Global 9, 10 и 11. Чемпион Узбекистана по рукопашным боям. Мастер спорта по рукопашным боям. Победитель AFCA Лиги Ахмад. Обладатель пояса WF Global.
Профессиональный рекорд 20 побед. 5 поражений и 1 ничья. Его росту 90 сантиметров, ему 26 лет. Встречаем. Команда Ахмат Узбекистан. Тренер Сайхан Джамалдинов. Нурсултан Рузибоев. На екеуінін бойынын айырмасы 8 сантиметр. Нурсултан Рузибоев 1.90 болса, ал эми Маркос Сулза 1.82. Жана ошондой эле эки мушкердин айырмачылыгы булардын беттештүү өткөрүү стили болуп эсептелет. Эки мушкер тең Кыргызстандан эмес, андыктан жөн гана беттештен рахат алып көрсөк албетте болчудай. Бирок кошуна өлкөнүн өкүлү ошондой эле ВИФ Глобалда буга чейин нечен ирет өзүнүн беттешин өткөрүп жүргөндүктөн Нурсултан Рузибоев албетте көрөрмандар көбүрөөк болушу керек. Ансыз деле ал ВИФ Глобалдын атынан чыгып аткан мушкер. Мына жашыл чолок шымчан кызыл буштан чыккан Рузибоев, ал эми ак чолок шым менен көк буштан чыккан бразилиялык. Ал албетте партерде өтө күчтүү. Бирок Нурсултан Рузибоевдин колдору узун, буттары узун. Ал албетте ушул нокдаун, нокаут жыттанган соккуларын албетте узаткандан эч качан баш тартпайт. Биринчи раунд көп суроого жооп берет болушу керек. Дегенде мына ошол замат бутка кирип келди эле. Жана Нурсултан Рузибоев өзү кулап бара жатып атаандашын кайра жерге жакырып калганга аракет жасады. Мына биз биринчи раундда эмес, биринчи мүнөттө эле жооп ала баштадык. Джиу-джитсу во всей своей красе, конечно. Ова. Кувырки, нырки, это, конечно, джиу-джитсу. Видели, да, как Марко Соуза-то грамотно вышел. Угу. Сейчас, в принципе, вполне заслуженно доминирует. Так, с джитсерами нужно быть всегда. Нужно быть осторожным, потому что эти ребята очень хладнокровны. Например, даже были такие ситуации, когда вот, да, такой боец колоритный, ну, в том смысле то, что, ну, скажем, базовый кикбоксер, боксер, то есть доминирует из маунта, гранд энд паунд, да, сыплется удары сверху. А джитсер блокирует, потом выходит на рычаг локти или там захват ноги и побеждал. Такие, очень много таких примеров, поэтому джитсеры очень опасные ребята. Так, гранд энд паунд в исполнении Марко Соузы. И, честно говоря, не особо-то он много попадает, но тем не менее, урон есть. Ну, Рузибоев тоже, учитывая то, что у него руки длиннее, неплохо сейчас берет под контроль соперника. Пытается сейчас с минимальными потерями уйти с этого положения. Так, удастся ли ему? Ну, пока что мертвой хваткой вцепился Сауза. Так, смотрите, как он перегруппировался-то. Так, перевод партер. Теперь уже в исполнении Рузибоева. Так, сумеет ли он здесь добить? Хватается за сетку. Тут Марко Соуза, но пока что не все однозначно. Так, неплохо, взял руку. Сейчас сможет сейчас взять на болевой. Сумеет ли? Нет. Рустам Рузибоев вышел. Очень энергичный боец. Рузибоев, Марко Соуза. Очень неплохо. Боковой контроль. Снова вышел на боковой контроль. Так, удары, конечно, запрещены удары локтями. Нет, Джок, Каракушмеги. Да, запрещены именно удары по задней части головы, конечно, это, конечно, запрещено. В любых, кстати, видах спорта. В тайквондо, ВТФ, вообще удар сзади вообще запрещены. Так, удар коленом, не достал Марко Соуза. Так, пропустил пару ударов. И вдогонку сукеркик мы сейчас увидели от Нурсултана Рузибоева. Честно говоря, я ожидал, что Рузибоев будет, ну, по большей части, как бы вторым номером работать. Но нет, неплохо работает, неплохо. Ох, руку заломал, так, нет, вышел. Ай-яй-яй. Негизи жүзүчүнүн өкүлдөрү алар. Да, очень такие гибкие, такие пластичные ребята. Далысы менен жерде жатып калса деле алар
Кинолбайт. Вообще для грэпплера, для джитсера, как бы, из положения снизу, если они как бы, да, проводят поединок, это для них вообще не проблема. Это считается наоборот, как бы, выгодной позиции. Особенно в грэпплинге. Поэтому для них их такие моменты не очень опасны. Так. Ребята, давайте пошумим, пошумим. Марко Соуза. В доминирующей позиции. Будет ли Grand and Pound? Это, да, Джанду бит еще. Да, очень такой энергичный, такой динамичный поединок. Да. Заждались мы, конечно. Рузибоев, возьмем, гуштю тараптарам колдунал бы этот. Да, сложно ему. Не дает ему. Вот этот постоянный прессинг, постоянный контроль из положения маунта, он всегда как бы выматывает любого бойца. Выматывает, потому что нужно постоянно, постоянно бороться. Поэтому Рузибоеву сейчас, конечно, сложно. Нурсултан, бывачи, мундай, атандаш мене чындығында беттешкен емес. Андықтан... Ал азыр биринчи раунд бүткөндөн кийин секундантар менен жакшылап сүйлөшүп, кандайдыр бир тактикалык жүрүштөрдү колдонуш керек. Так, рычаг локтя. Биринчи раунд бүткөн, бүткөн. Бир топ суроолорго жооп алдык. Маркос Соуза Нурсултан Рузибоев үчүн чыныгы азыр каардуу күч болуп турат. Nadir Kadyrov mümkün özü gelip bir nesi aytat bile birok. Nadir Kadyrov al sekundant katarı aktagondun içine elbette girgen jok. Ekinci round Super Taymash 84 kilogram salmak çen birdigindegi VEF Global'dan чемпиондук титулу үчүн болгон Таймаш орун алып атат. Нурсултан Рузибоев чемпиондук курду биринчи рет коргоп жаткан учуру. Жана анын бир гана акмасы мына ушул бутту түз көтөрүп азыр талуу жерге сокку жеп алды. Нурсултан Рузибоев албетте атайын кылган жок. Фронткик он пробивал, конечно, задел. Өтө таңкалыштуу. Эң негизгиси беттешти улантышы керек. Марко Соуза беттешти улантпайм деп койсо анда буга чейин упайды эсептейби, мисалы үчүн боксто ошондой, туурабы? Да. Нурсултан Рузибоев. Так. Бул жерде Өзбекстан желегин алдыбы, эмнени алды? Маркос Соуза баары бир беттешти улантышы керек. Атайын мына Бразилиядан Японияга барып, Япониядан Кыргызстанга учуп келип, эми ушинтип беттеш ушинтип эле токтоп кала турган болсо, бул албетте жакшы нерсе. Сунда кечирим сурап атат, чындыгында ал атайлаган эмес экенин. Да. Да, бир эле түшүнсөк болот. Ох, уронил. Кстати. Правый, боковой. Да, вот подсказывает сейчас Нурсултану не заходить в партер. Да и сам он как бы не собирался. Забирает ногу Соуза. Снова перевод в партер. Ну, опять теперь в партере сейчас будет действовать Марко Соуза. Ну, бразильцы они такие всегда. По большей части бразильские бойцы либо представляют либо валитуда, либо джиу-джитсу. Да, в принципе. Бирок аларда деле албетте стабилдүүлүк боло бербейт, кээде концентрациясын жоготуп коет. Булардын деле өздөрүнүн ушундай темпераменти менен жараша. Да, да. Жана мына колун тартып бара жатат. Бул ыкманы алар өтө жакшы колдонот. Эш жүзүн ашыра алат болду экен. Бутту ишенимдүү. О, неплохо, неплохо Рузибоев действует, а? Отлично. А мне казалось, вот-вот разорвет цепь и отдаст руку. Но нет, молодец. Да, но тем не менее, сейчас как-то уже более-менее неудобно именно Маркосу, нежели для Нурсултана. Так. На буттар ордум, да. Рузибоевтун колун кармап турат. Албетте, абал өзгөрө түштү. Сен айткандай, Нурсултан Азамат мына бул ирет абалды жок дегенде мына ушул түздөн түз утулуп калуу мүмкүнчүлүгүнөн кутулду. Ал эми калыс кайрадан туруп беттешти өткөрүүнү буйруп атат. Себеби аттидүүлүк жок болуп калды. Бул болсо таң калып атат. Мен колум баары бир тартып кетмекмин деп. Да.
А, ушундай позициядан кайрадан бетпеш. Да, переигровка. Будан атырган болду. Тем бул тура. Муна так, снова. Экинчи ирет. Аракет, бирок, оң буту. Розибоевтун. Жок, жок. Не сумеет, конечно, здесь. Мунту эле кетпесе. Негизинен жок, мындай позициядан мунткан учурду мен көргөн эмесмин. Азыр колун тартып кетип алып калыс эмнегедир көпкө чейин. Түшүндүрүштөрүн жүргүзүп калды. Мына чыныгы жүйүсүнүн өкүлү. Дал ушундай болот эгерде кээ бир көрмөндөр байкай элек болсо. Негизинен Нурсултан Рузибоев өтө каардуу мушкер. Ага туруштук берүү өтө кыйын. Ушунчалык оор соккулары менен, буту менен, колу менен узаткан соккулары далай атаандаштарды нокаутка кетирип жүргөн. Бирок Марко Соуза анын соккуларын байкаган деле жок. Тизеси менен чабуулга чыгып көрдү. Бир гана талуу жерине узатып алган соккун эсепке албаганда, албетте ал эрежеден сырт. Мына ошондуктан Марко Соуза салкын кандуу жөн гана өзүнүн жумушун аткарып атат. Экинчи раундда дагы Нурсултан Рузибоевду бир топ ыңгайсыз абалда калтырды. Мына карасаңыздар, азыр Нурсултандын колунун канчалык узун экен. Да. Дагы бир ыкманы колдонууну максат кылып атат Марко Соуза. 36 секунд осталось до конца второго раунда, и увидим ли мы развязку в концовке второго раунда. Просьба не кричать в стойку, если вы не знаете правила. Идут действия, и нет никакой стойки в партере. Так. В партере время не ограничено. Есть возможность здесь, конечно, пройти у Маркоса. Именно на боковой контроль, либо забрать руку. Но, конечно, пока что Нурсултан неплохо держится. Все, закончился второй раунд. Буквально пару секунд осталось. Да, подустали ребята, подустали бойцы. Это видно невооруженным глазом, конечно. Болгону экинчи раунд бүтүп атат. Да, второй еще впереди три раунда. Булар бир жагынан чарчагандай сезилген менен, чындыгында эми гана булар тердеп тепчип жанагы экинчи деми ачылып баштады. Ал мезгилде экинчи раунд артта калып отурат дагын. Биз 2-1 эсебинде Барчынай Үзгенбаеванын пайдасына калыстар чечсе, ошол Надыр Кадыров ал тең чыкты деген чечимди чыгарып койгон эле. Ал башкы калыстык мүмкүнчүлүгүн пайдаланып ал эми азыр болсо мына 3-раунд башталды. 3-5 мүнөттүк. Эгерде кокустан Нурсултан Рузибаев чарчап баштай турган болсо, анда эч кандай мүмкүнчүлүк калбайт бул беттешти убактысынан эрте бүтүргөнгө. Мына азыр бутка кирип келе жаткан учурда тизе менен бир сокку узатты. Ошол таамай болуп кеткен сыяктуу. Бул абалдан кутулуп кете алат болду экен. Туюк коргонуу. Нурсултан уламдан улам соккуларды узатып ошентип бул беттеште жеңишти камсыз кылып кетти. Чечүүчү учур мына ушул бутка кирип бара жаткан учурда тизе менен узатты. Этот поединок. Поздравляем Нурсултана Рузибоева. Очень яркий поединок. Рузибоев! Нурсултан!